Снова здравствуйте! Вот в какое место меня красивое сегодня занесло. Мы находимся в Малетой. Снял я домик на сутки. Сегодня у нас день, потом вечер. Будем зависать. Надеяться посмотреть на звезды ночью. До 2-3 часов ночи хочу около костра посидеть, потом спать, проснуться. Ну, в общем, позавтракаем, поотдыхаем и поедем домой. Я думаю, мне здесь все понравится, и в следующий раз приедем уже на несколько дней, потому что место просто зашибись. Домик такой 1,5-этажный, потом покажем, что там находится. Тент вот натянули, чтобы дождик нас не испугал. Вот такие замечательные места. Вот такое замечательное место. Вова, ну не могу все время позировать себя на камере. Встану и так встану. А вы не пьете вообще? Нет, что? Уже с Нового года. С Нового года? Не тянет? Вообще не тянет? Это хорошо. Ну слушай, комары были, как мы приехали, ну как бы теперь... Ну как-то попали, да? Ну пропали. Или напшикались, или... Все, хватит. Фу. Сколько можно? Вор, иди отсюда. Я забываю, что все снимает. Забываю, что все снимает, и надо быть осторожным. Ну шашлычное то хорошее. Да, очень классно. Тут больше съемок, нежели работы. Больше съемок, нежели делов. Всем привет! Привет. Хорошо, что вы меня встретили, я бы не нашла. Ну так. Знаете Олю, да, все снимаем Олю, все снимаем. Да. Все с телефоном, все снимают, все кадры. У вас тут был дождь? Не было. Не было? Пока. Чуть-чуть такой. Чуть-чуть попрыскал. Да я пока ехала, у меня то ливень, то солнце, то опять ливень. У меня тоже похоже. Да. Привет. Привет. Что тут мяукнуло где-то? Коты где-то? Сейчас, не так быстро все, не так. Привет, Коля. ну что приятно. Заочно знакомый. Да, за. Даже вот кто телефон держит. Очень дорогой для человека. Помогает. И мы приехали в офигенное место. Здесь очень классно все. Ну что, дождик заканчивается. Он уже закончился, сейчас буду зонтик Да, закрывать. надо меня вытолкать к мангалу посмотреть. Удача Вова повернула. Что? Да? Удача к нам повернула. Только не к моему матрасу. Так, как выключить? Подержать. Да, держи.
Нет, каждая кочка. Оля, у меня есть крема, там Нивея, может тебе дать, там покушаешь. А меня пока не Тормози. покусали. Или кто, твои собаки покусав? Ну, вроде шо нормально попал? все еще. Ну он, ну типа не бешеный, если что. Ну типа. Хорошо. Привяжи переживай. его к ноге. Ну. Так в следующий раз, когда я буду, должен его в наморднике держать. Потому что я буду бояться. Поехали. Я хорошо, Оля, я понял, просто сегодня я не имею. Хорошо. Слушай, может, В это следующий раз он у меня, Не-не, я буду хорошо, сейчас заниматься нормально. смотреть. Хорошо. Давай, Ты даже не парь. Он уже Ну, смотрит на Лорд, меня. Ага. Иди сюда. где мне Иди лучше ко мне. стоять? Чтобы Я красиво. думаю, может там просто Получишь чтобы по озеро попке видеть мне. тоже. Да, Вот с давай. той стороны. Давай. Почему с той так стороны. делаешь? Нельзя так делать. Ой, обиделся. Ну пускай. Ну, не, сейчас поближе. Вот так, вправо. Пару слов о вашем дне. Блин, я просто в восторге. У меня такой посиделки, пожалуй, еще не было. А что еще ночью будет? Будешь смотреть на звезды. 18 плюс. Эти ночи прикольные, если честно. Главное, чтобы дождь не И шел. облачности не было, чтобы звезды были видны. Я вот хочу за костром посидеть, чтобы Мгм. ветер обычно ночью стихает. Да. Пойдем за дровами, наберем лес, особенно я наберу. Вот. Ну что, Классно, классно. пока что Шашлычки. паузу. Мгм. Какой глаз большой. Глаз большой. Да. Вот мы тут все вместе. Отдыхаем, наслаждаемся. Да, супер. А, или хочешь сверху? Так кривовато, наверное, будет. но Чик. ровно, да. Мгм. Ну что, друзья, товарищи и просто случайный зритель. У кого там? У нас начинается трапезничный ужин. Долгожданный. Посмотрите, какая у нас красота. Жалко, что камеры еще не передают запах. Вкус. Все пушка-игрушка. Ну, где мой пивасик? Всем, кто Так кушает, вкусно приятного запахло тут аппетита. вообще. Подвесь к костру. Меня. Подвести? Оля, ты все снимала? Нет, я уже работала. Можно сейчас? Конечно, без проблем. Лорд, Ну вот. Музыка кончилась. Комар! Да, пощечину. Во. Надо его сжечь. Жертвоприношение комара. Ну, 10 тысяч подписчиков один раз в жизни бывает. Ну да. Потом будет 20. Да. Давайте нули активнее, активнее. У нас еще 10 секунд. Ой, давайте все ко мне идите, ко мне давайте. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. Прекрасно проведенное время, просто спасибочки супер. тебе, вот ты 10 тоже супер. тысяч подписчиков, ура! Пока! Пока. Хорошей Да, я дороги. уезжаю, все, Удачи, пошли удачи. поспать. Пока-пока. Смотри, колеса не пробей там. Да, постараюсь. Чао.
Что вы тут делаете? Детки тащим. Сколько много. Там тоже. Идем туда. Папа, она снимает сейчас? Да. Я просто не знаю. Вот. Наша циферка. Вот. 10 тысяч подписчиков. Это очень много. Прикольно. Все. Топором рубят дрова. Сильные. О, наш домик. Сейчас в окошко заглянем. Кто там? Никого нет. Папа, пару слов. Весло. Без слов. Мы уже идем раков искать. Раков идем искать? Да. Отлично. Если буду. Нигде ничего не видно. Найдем. Можем шашлык. Вот там. Забыла, что без чехла камера. Давайте мы наденем чехол и сейчас покажем, что у нас под водой. Папа, чехол одевай. Я пообещала зрителям. Подожди, да. Нет, теплая водичка. Раз, два, три. Ты себя снимаешь. Ну что? Ну так ты снимай его воду. Еще раз окунаемся. А теперь можете. К всем. Шистов говорили, шахматы будем играть. Да. Когда-нибудь. Много делов сегодня было. Так может сейчас, ну, потом чуть-чуть. Глаза не светились. Железо тут ночью какая-то игра. Давай, давай. Вискас? Все, папа, пока. Пока. Адьос. Можешь тут и спать. Слушайте, это не жарко. Не жарко, да? Я думаю, как ты сидишь. Банька. Не вижу, сейчас ее снежку. Возле костра. Посмотрю, как там Алиш, мне камера. знаешь, что понравился прикол, что в телефоне вот эта Алис игра, и очень удобно играть. Что, посмотришь? Камеру. Чик, телефон. Да. Ну, все нормально. Играешь карточки, вот, ну,
Ну видишь, программу сделали для телефона вообще. И вот так. Надо было меня спросить, что это, кстати, программку я бы на планшете скачала и сейчас бы Вот она так и поиграли. называется, ну. Как? Алис. Алис? Попробуем. У меня же интика нету. А? У меня интика нету. Мы можем просто посидеть, поговорить. Да. Сейчас уже давай. Болтаем. Я сегодня в школе двойку получила. За что? Завтра будем в машине ехать. и За будем то, играть. что учительница страшная. И за это тебе... Так это твое мнение? Ты можешь запротестовать. Они не могут тебе за это двойку. Они могут папе позвонить, а двойку ты скажи, это мое мнение, учительница. Она ж прикалывается. Она у меня такая. Или на последнюю парку я пыталась сама это. Ну что, очень добротно сидим. Как тебе? Супер. Мне тоже очень нравится. И спутники понаблюдали. Наших инопланетных друзей не видел. Облака гуляют. Что у нас на часах? Уже около часа ночи, наверное. Телефон поставил. Да, около часа. Ну, вот эта партия дров догорит, потом еще одну. И пойдем спать. Да, еще около часика посидим и хватит. И списываем мы И на этой- квадратную берем, шпаргалку, ее туда засовываем. И на этой нотке камеру будем выключать. Уже следующее включение включимся завтра утром на завтраке. Угу. Угу.